папу, и теперь наступлю на него. На тебе тапки желтые. У нас уже вечер. Скоро будет ночь. Я буду спать. Ой, упала. Мне вот было грязно. Это не я. Кстати, мы в России. Нам еще ехать. То есть сейчас этот день кончится. И вечером или даже ночью мы приедем в Токс. Впрочем, все по кайфу. Уже стало темно. Во-первых, у меня 40 минут бесплатно. У меня они в Беларуси бесплатные. 40 минут бесплатно. У меня 40 минут бесплатно сейчас. На входящие? Да. Так вот именно входящие, когда тебе нужно. Мне мама позвонила бесплатно. Мне мама Значит, ты уже их проговорил. 40 минут. бесплатно. Я 40 не поговорил. Я только раньше говорил. Мне кажется, больше. Алла Александровна 3 а Елена 3,6. Когда вы ходите, смотрите глазками, а то тоже. Если с собой хорошо, если нет, чтобы на WhatsApp или на телефон. Когда вы не будете Как-то вот так вот не 4,2. Все? Нет, это не вы, это для тебя. Значит, 3. 3 Можно просто. Я вот сюда пойду, я думаю, ничего страшного. Да, я просто к тому, что сюда, к беседке, чтобы это было подальше были старшие беседки. Да. Вот что так хорошо. Надеемся, что погода будет хорошая. Все, я завтра, послезавтра буду. Ты больной! А вот и ночь. Чуть не убил меня. Своими ногами.